Бачили, Бачили? руски навіть не испугались. Нормально ми їх так приучили, і це добре. Такі вони мені більше подобаються. І тепер же, ну, що на мене случить, що на мене нам хто не дай. Вони ліба взагалі не отреагірують, ну, що аби було для годиться, так, що хто там що від нас ще приникав, може сумнівається. Давайте, ви німайте, не сумнівайтесь. Русские уже вполне готовы принимать всю эту красоту на свои головы. Трамп заявил, что почти принял решение о поставках ракет-тамагавк Украине. Решение о поставках Украине дальнобойных крылатых ракет-тамагавк почти принято, заявил президент США Дональд Трамп. Да, я почти принял решение, в значительной степени, если подумать, сказал глава Белого дома во время общения с журналистами. Если подумать, это же где Трампа, где подумать. Да, Потому давайте я, наверное, переведу вам сейчас с трамповского на человеческий. Значит, почти принял, это еще не принял. І не факт, що взагалі коли то прийме, а якщо даже і прийме, не факт, що ми його коли-то отримаємо, а даже якщо ми його і отримаємо, то ну, не факт, що воно не буде точно таким же поламатим, як от ці їхні знамениті Абрамси за які отдельне спасибо. Я зараз не розумію, кому я от це все об'ясняю. Російським це, наприклад, вже не треба. Російських ми видрес вже так, що для них это все вже почти звершившийся факт. Решение принято. Куда в России могут долететь американские ракеты «Тамагавк»? Да подожди, ты еще никто никуда не летит. Трамп еще только пытается что-то там где думать в этом направлении. А те уже готовы все принимать. Какие-то там линии рисуют, все. Не, ну, ну хорошо. Хорошо, если вам так кортить, Кажите сами, куда мы вас там будем крыть, по сами шо. Москва под ударом. 200 американских ракет накроют Россию вплоть до Урала. По, -по, -по, Подожди, а это ну, обязательно в таком порядке должно происходить? А мы ну, можем там на что-то повлиять, ну, там, поменять направление или там, сконцентрировать удар на каком-то другом объекте? Ну, я так понимаю, что нет. Судя по настрою русской прессы, там уже все решено без нас. Тамагавки для Киева. США и Нидерланды договорились о поставке 200 крылатых ракет. Теперь главный вопрос, кто и по каким целям будет их применять? А это такой сейчас вопрос... Бо ну ми якраз у вас хотіли спитати, ну як то так вийшло, не знаю, що ви в цьому більш інформовані, більш компетентні, ніж ми, навіть оптимістичні. Бо я чесно вам признаюсь, мені от дні читати русську пресу, а, ну, більш приємно, ніж нашу. Бо наші такі сидять, ну такі, ну та ми не знаємо. Може бути, ну може не бути, А ви руска, і ми їх криємо уже з всіх сторон. Получив ракеты «Тамагавк», Украина сможет наносить ракетные удары по 60 регионам России. Американские ракеты «Тамагавк» в случае их передачи Киеву смогут долетать до Тюмени на востоке и до Мурманска и Архангельска на севере. Всего в зоне поражения окажутся около 60 регионов европейской части России на Урале и в Сибири. В их числе Москва, Московская область, Санкт-Петербург и Ленинградская область. Читаешь, душа радуется. А вот вам список регионов, пожалуйста, давайте, мы ждем, начинайте. Все. А, ну, Раз вы и так уже делаете всю нашу работу, ну, можете по старой дружбе, может, вы и списочек объектов нам таких конкретных накидаете, да, чтобы вы просто силы кнопочку нажала, а дальше все, как вы решили. Мы от себя, я обещаю, мы ничего даже черкать и исправлять там не будем. Если Украине передадут ракеты «Тамагавк», то в радиусе их действия окажется до 2000 военных и промышленных объектов РФ. Среди них производство шахедов «Елабуги» и авиабаза стратегических бомбардировщиков в Энгельсе, сообщает Американский институт изучения войны. По его оценке в радиусе «Тамагавк» минимальной комплектации 1600 километров находится не менее 1655 военных объектов на территории РФ. В пределах версии ракеты на 2500 километров 1945 объектов. А, ну, сильно борзо буду вас попросить, вот возле каждого. До об'єкта в колоночці ну, таку його вот точну геолокацію прописати, щоб там, якщо стоїть, наприклад, три сараї, да, щоб ми знали чітко по якому бить, щоб не промазали. Бо ну я так розумію, всі вже все вирішили. Всі, крім, ну, крім того, хто і що тако думає, чи, чи буде він це все нам взагалі давати. Трамп отметил, что перед началом поставок он хочет выяснить, каким образом будут использованы ракеты и куда украинские силы собираются их направлять. При этом президент подчеркнул, что он не хочет эскалации войны между Россией и Украиной. А кто им сказал, что это для войны? Здрасте! Да ну нет, сейчас, Коляк, смотри, если тебе вдруг позвонят с незнакомого номера и на чистом американском языке начнут спрашивать, зачем тебе там что-то, не важно что, да? просто скажи, що нам забор нічим підперти, що, ну, що дуже треба. А ви, Ізольда Філіповна, значить, скажете, що якраз капусту токо-то квасить, поставили, вам її чимось зверху треба придавити. Да? Ну, я не, ну, не знаю, що Трампу ще можна предложити, за чим воно нам. А я так розумію, в нього своїх версій, взагалі, навіть приблизно ніяких нема, Да? Тому єдине, що можу предложити, Дональду Фредовичу. Ну, харе вот это делать вид, что вы там пытаетесь что-то думать, да? Просто почитайте русскую прессу, там все ваши дальнейшие шаги уже детально расписаны. США уже приняли решение дать Украине тамагавки и ждут удобного момента для передачи. Прибыли инструктора, шпион. Соединенные Штаты помогут Украине корректировать огонь вглубь России ракетами тамагавк. Об этом сообщают инсайдеры телеграм-канала «Шпион» в СВР. Согласно их информации, американцы уже отправили на Украину группу инструкторов, которые готовят расчеты к работе с новым оружием. Хотя самих ракет на украинской территории пока не замечено. Так а шпионы они у нас уже где-то замечены? Или нам еще ходить шукать, где они у нас тут лазят? А? Вы, вот давайте так. Вы уже если взялись все это организовывать, да, организуйте, пожалуйста, так, чтобы мы туда никуда не лизли и чтобы там сейчас случайно ничего не поломали. Трамп начал передачу ВСУ данных со спутников для ударов в глубь России. Украина продолжает надеяться, что США удовлетворят ее запрос и предоставят Киеву ракеты «Тамагавк» для ударов по России. При этом западные СМИ, ссылаясь на высокопоставленные источники, сомневаются, что эта идея будет реализована. Украинский диктатор Владимир Зеленский считает, что скоро Украина начнет бить по России американскими ракетами. При этом и Рейтер, и The Wall Street Journal, ссылаясь на свои источники, утверждают, что Вашингтон дал добро на предоставление Украине разведданных для ударов большей дальности по объектам энергетической инфраструктуры в России. Не, ну если Трамп уже что-то нам даже передает, то для чего то он все это вообще делает? Ну смысл нам в всем этом сомневаться. Все в работе вроде. Ну русские приготовили конкретный список объектов, куда они в первую очередь прилетов ждут. Нам остается только... Хотя при чем тут мы? Ну что нам вообще туда листы? Все так хорошо идет, что... Ну вы можете их там между собой там, как-то, ну вот это все порешать и поснимать все общие вопросы. США помогут украинским дронам обходить российскую ПВО для ударов по энергетической инфраструктуре. Financial Times. Трамп уже поручил ведомствам готовиться к такому обмену разведданными. Я так чувствую, Калян, что мы с тобой можем сейчас под шумок тихенько демобилизироваться, и чего никто не заметит. Он, вот, Трамп уже так разошелся. Скоро сам приедет сюда воевать, а русские с той стороны будут каждое ее действие корректировать. Ну а им-то что? Ну они никакой опасности для себя в всем этом не бачать. Путин. Поставки Киеву тамагавк никак не изменят ситуацию на поле боя. При этом президент РФ назвал тамагавк мощным оружием. Ну и прекрасно. Вот, вот этому спикеру, который только что выступал, ему надо в торговле работать. Он так качественно, красиво товар прорекламировал. Да, тут же сам себя убедил, что ему от него хуже не будет. Что это ничего не поменяет, что... Ну хорошо. Убедил. Да, я так понимаю, с вашей стороны будет просто меньше истерик. Да, ну что там подумаешь, ты там, ну минус один завод мопедов, может, ну в лучшем случае минус одна Москва. Кому то будет хуже, Трампу. Кремль еще раз предупредил Трампа. Поставки «Тамага» в Киеву будут серьезной эскалацией. Поставки крылатых ракет «Тамага» в Киеву будут серьезным витком эскалации, поскольку они могут нести ядерные боеголовки. Об этом сегодня, 7 октября, заявил пресс-секретарь президента РФ Дмитрий Песков. А вы, я так смотрю, в Кремле так и не завели эту привычку, ну, время от времени между собой хотя бы общаться? Ну, что же вы каждый вообще в свою сторону одеяло тянете? Один говорит, что ничего не поменяет, другой говорит, что поменяет все. Но вы все... Делайте одно общее хорошее дело. Вы еще больше рекл... рекламируете этот товар. Я когда почув про ядерные боеголовки, все убедили. Берем. Да, и с самими поставками, кстати говоря, можете не спешить. Там по России уже так все бахает, что такое ощущение, что первые ракеты туда сами прилетели. Панические продажи. Российские акции рухнули рекордно с сентября 2022 года после заявления МИДа о разрушении отношений с США. Российский рынок акций отреагировал сильнейшим за три года падением на резкие заявления МИДа, который дал понять, что надежды на окончание войны в Украине практически сошли на нет. И это еще никто никуда не стрелял, никто никому еще ничего не давал, даже не пообещал. А они уже сидят и, и там самострелами каким-то занимаются. И вот эти попытки себе укокошить, они зачем-то по инерции пытаются списать на нас. Да при чем тут мы вообще? Мирошник, Киев будет использовать тамагавк для ударов по гражданским. Киев планирует использовать ракеты тамагавк для ударов по мирному населению. Об этом заявил посол Министерства иностранных дел России по особым поручениям по преступлениям украинского режима Родион Мирошник в своем телеграм-канале. А вам откуда знать, что мы там вообще планируем? Не, ну, ну хорошо. Ну, ви так хочете, ну нехай буде по-вашому. Ми з вами навіть спорити не будемо. Самі своїх гражданських і пугайте. Ви заметили, що ми в цю історію поки бачить ніяк не участвуємо. Вони як то самі одне одному там які-то удари наносять. Наша задача проста: не лізти під гарячу руку і просто не мішати. Зюганов. И езуит Трамп принял решение по томогавкам именно в день рождения Путина. Совершенно не случайно и провокационно, что президент США Дональд Трамп заговорил о томогавках для Украины именно сегодня. Об этом с трибуны Госдумы заявил лидер КПРФ Геннадий Зюганов. Вот у меня такие ощущения, что ему же действительно туда что-то прилетело. Но если их главный коммунист обвиняет Трампа в вероотступничестве. Если так и дальше, он завтра патриарха Кирилла на портком вызовет и скажет портбилет на стол положить. Но самое главное, что вот этот весь шум, он хороший. Хотя этих ракет, я думаю, у нас как не было, так и не будет. Но это все отвлекает от других ракет, чтобы пока про эти ля, -ля -та поля, а они куда-то что-то летят, летят. А это так, это обманка. Украина начала использовать ракеты «Фламинго» для ударов вглубь России. Экономист. Украина уже использует ракеты «Фламинго» для ударов вглубь России. Они значительно быстрее беспилотников, летают всего в 50 метрах над землей, имеют дальность более 3000 километров и обладают огромной мощностью, говорится в статье. Они тут про козу, помните? Да, когда там заводишь козу, тебе вонь, срач, бардак, все, фу, убираешь козу, все прекрасно. Это про то, что ты остался при своих. Так вот, тамагавки – это коза. Поки нам їх там дадуть, якщо вообще дадуть, то вони до наших фламінгів і нептунів так привикнуть, що вже перестануть розлічати, що по ним взагалі прилітає. А, -а, -а тоді давайте та й томагавки.